Но голь надо мужику, да самую малость посидите на бережку, да леска чтоб не рвалась, да на зоркий поудить с корешам армейским, выпить и поговорить о делах житейских, выпить и поговорить о делах житейских. Чтобы поняла семья, наше хулиганство — это все здоровье для, а не ради пьянства. А гитара для души, эх, ладу, ладу, ладу. Ты мне про счастье